Разрешите представиться. Доцент Академии руководящих кадров культуры и искусств, художественный руководитель курса, педагог по режиссуре. Если вам интересен театр, если вас привлекает сцена, если вы хотите удовлетворить свои творческие амбиции, давайте встречаться у меня в творческой мастерской. Сейчас посмотрим фрагменты занятий сценического движения. Ну, а как ты, типа, я хочу забрать письмо. Как это. Я сейчас. Просто. Ребята, театр есть театр, я всем говорю. Вот то, что вы делаете в жизни, короткие боксерские удары там где-то, да, подчеркнула. Блядь, да. Здесь люди должны увидеть то, что вы делаете. А значит, есть некая условная договоренность. Я буду делать это немножко шире немножко медленнее для того, чтобы это увидели все зрители. В зависимости от света, от дальности, от э, скорости, люди все равно будут видеть, что реально перед собой драка, потому что есть некая условная договоренность. Смотрите, что люди пришли смотреть театр, а не настоящий да, бокс или без правил. Вот вы смотрите, сдайте оттяжку, вот вы хотели, Пару секунд паузы. Люди должны осознать, что вы делаете. Потом отсюда вы идете, вы, вы все очень быстро сделаете. Может в жизни оно и но не на сцене. И вот смотрите, рука, моя рука, замах, куда? Это все зритель должен увидеть. И есть некая фиксация. Вы видели все, как снимаются фильмы, да? Потяжка, да! Десять раз эта рука еще поиграет у нас перед голосом от силы удара, и все тело содрогается, да, от нанесенного удара и тот, кто наносит удар. То же самое и здесь, где-то в какой-то степени, еще раз, вот вы возьмите, вот вы схватили, нет, давайте первый раз, раз, вот, раз, идите. теперь второй раз, вы схватили, две пару секунд, вы тоже осознаете, что вам делать, кто быстрее, и потом только после этого, смотрите, шаг в сторону, раз, вы уже перекрыли себя, да, для зрителя. И вот с ногой вы наносите удар. Что, что, да, вам надо, вам надо, упасть так, чтобы еще и схватиться за лицо. То есть вы... да. И потом вы спокойно поднимаете и забираете это письмо. Нет, не надо падать, вы... значит, вы еще раз, да, удар, раз, Поворачивайте голову, два, да, вы стоите, ну что, типа, да, и, и, и ушли, только вы должны это сделать, смотрите, не просто вот удар сюда, а немножко сбоку для того, чтобы дать перекрытие на камеру, вот, пах, не раньше времени, вот, да, не отклоните голову раньше и не забудьте хлопнуть. То есть вы можете сами хлопнуть. Да так. А -а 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 -а. Хорошо. От меня было прекрасное перекрытие, но а, оно его не было с той стороны. Поэтому рука. Я еще раз прошу. Смотрите, да. за, смотрите, что делаете. Вы вроде зашли, и вот ваша рука здесь. А мне надо дайте по отмашечке такую из-за уха занесите руку и протяните ее параллельно лицу. Вот так. И получается резко. Раз! Да? Еще раз. Раз! И не опускайте ее вот здесь, а несите ее параллельно, продолжая. Да? Как бы удар. Попробуйте. Так. Да. Доигралась в смысле? Так, вот это называется техника безопасности. А я говорю, что рука 10-15 сантиметров от головы. В смысле? 10-15, никто из зрителей даже не увидит это расстояние, если будет хорошее Но вот Вы никогда не ударите своего коллегу. Смотри, что, обидно, что она пострадала, а ведь никто не... Да. Правда же? С ударом. А с отыгрышем попробуйте. С отыгрышем. Давайте. Ир, ну вот ваше, вот ваше состояние. Где вот мы? Вы, вы получили только что. Все тело, соберитесь, резко сделайте, нанесите удар. Давайте, давайте сделаем таким образом. Саша, ну, естественно, против мужика, здорового мужика, вы не попьете, но представьте себе, что Саша, Саша пьяный ботан, который вот вдруг решил, выпил Это и, цена, естественно, нет, ну вы-то не знаете, ботан он или не ботан, но на улице вот он, значит, увидел красивую девушку, и у него, так сказать, помутнение от алкоголя в разуме, взять за щеку и сказать, хорошенькая ты моя, да? Вот. Ну, тут он нарвался на девушку, которая знает э, приемы самообороны. Значит, пожалуйста, резче, смотрите, что я хочу от вас, вот вы дотрагиваете. Сделайте так, чтобы мы увидели, оп, раз, ваша резкая рука. У него вроде плавненько идет, оп. Потом вы взяли его руку, перехватили. И отсюда сыграли Да? А потом вдруг увидели, что это ботан, и сказали, ой, Санька, я тебя сильно обидела, я тебя сразу не услал. Да? Ой, я тебя сразу не узнала. Попробуйте сейчас. Можно, можно, чего вы застыли? Сейчас было очень хорошо. Послушайте меня, сейчас было все великолепно, но я не услышал ни одного удара, где озвучка. И если бы у нас сейчас озвучка, то я бы сказал, что вы работали профессионально. Сделайте, пожалуйста, озвучку. Ваше тело вкладывается в ваш удар и э, есть какая-то инерция, понимаете еще. А вы стоите и просто наносите рукой удар, да, да. И, э, боковым сюда будет. Тогда идет небольшой перекрытие, и получается. Да, еще раз. Да, видите? И вы уложились. И тогда есть ощущение правдоподобного удара очень красивая картина для да, да, да. Вот а, сейчас давай. Да. вот сюда. А Сейчас лучше будет. Но вот идите сюда. Не забывайте, это не уличная драка. А это сценический бой. Поэтому для человека, я еще раз повторю, как вы в зале, для зрителя, очень важно все увидеть. Поэтому, когда мы наносим, допустим, удар ножом, ну, в жизни это делают, стараются это делать незаметно, да, Шух, все, то сцена обязывает нас вытащить нож, зритель должен его увидеть, потом вам должны замахнуться, всадить его, достать его, это все зритель должен переварить в своей голове. Но когда вы это делаете отрепетированно, слаженно, даже в таком замедленном здесь если сравниваешь жизнь и темп воспринимается это как в реальность. Понимаете? То есть вы все, ча, ну, ну, раз, все, и даже зарисовали этот нож, и, и понимаете, точно так же сюда. Вы делаете этот удар и в кино. Вы вспомните, да, все фильмы, когда знаменитый вам да, полчаса после удара у него дрожит рука, да, когда все это напряжение, все играет. И... Потом еще раз повтор повтор этого удара, да? Пум! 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 Да? И человек падает на землю, а потом еще а ааа, потом еще Как бы одним кадром, да? И вот здесь замахнулись, вот здесь и короткий удар, а, значит, а тут короткий удар, здесь, здесь мы, мигнула ваша рука, но у вас содрогнулось тело. Но мы поняли, что вы сделали короткий и удар, раз и раз, и все, а? Не, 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 в эту сторону, а вот в, этот, как, как бы, э, в, в эту, сторону Войдите, войдите туда, пойдите туда. Ага. Да. Вот совершенно ваш кулак не, не дает никакого зазора между лицом. Да, вот отсюда это. был не очень хорошо. Еще да. раз попробуйте. Да. О! Да. Чтобы вам было легче, вот вы получаете... Сделайте шаг назад. Вот. Да? Плечи цопли не И все. И тогда вот, а вы вот так наклонились и все. Хотя такой вариант тоже возможен. От удара был такой вариант, когда пух, и человек прогнулся вот так. А потом уже он сделал несколько шагов назад, чтобы удержаться на месте. Но первый, первый удар, пух, вот, вот так. Японский жанр боевка. Смотрите, у вас что у вас не получается, знаете что? не... Я просто... Вот, а вы сделаете пух. Представьте О! И вправе. И о! Еще раз. О! Ну я понял, представь, просто. Только не на носочек, она на, это, не на сам на пальчик, она, она на полночь. Ага. Да, на полноце. Просто... você tá с цель, чтобы ваши вашей руки не да. было зазора между вашей рукой и лицом, колени. Вы уходите, когда, вы, вернее, давайте, вот, раз ушли, да, я остановился. То есть вы сделали, вы контролируете свой центр тяжести. Хоп ушли, и теперь отсюда, смотрите, как вы, не, не спешите. Смотрите, какое перекрытие. Вот, вы просто поддели но продолжение руки вашей. О, дальше еще Раз со стен. Да? Вот еще раз. Понимаете? Параллельно отсюда, вот параллельно голове. Вот ничего думать не надо. Хоп, и шли, И отсюда вот вы ее захлестнули. смотрите, вот ваша диагональ. Не диагональ, а линия удара. Плечо. И вот так щека. Только 15 сантиметров. О,